Сегодня 13 января 2019 года. Мы с вами находимся на так называемой свалке в конце улицы центральной поселки Великодолинского видеопольского района. Мы не раз уже писали про эту свалку, что это, она здесь незаконно находится. И мы не раз уже жаловались и председателю поселкового совета, и директору коммунального предприятия. Они сто раз говорили, что мы все уберем, закроем. Но, как мы видим, свалка продолжает расти. И что самое циничное произошло 12 числа. Жители Великодолинского, среди которых был вот этот собрали субботник для того, чтобы убрать в районе железнодорожного переезда поворот на волну. И сделали субботник такой хороший, потрудились очень на славу. И, конечно, они обратились к Евгению Цимбалистому за техникой. Тот Евгений Цимбалист попросил директора коммунального предприятия Сергея Владимировича Гончарова. И Гончаров выделил технику, трактор, КАМАЗ, и для того, чтобы мусор, который собирать, его нужно было куда-то вывозить. Ну и по словам тех, кто выделял этот транспорт, все сказали, что мусор, который ребята соберут, вывезут на городскую свалку. Но как всегда обманули. Как обычно, Сергей Владимирович Гончаров оказал медвежью услугу. Получается так, что в одном месте люди убрали, а другим, в другом месте в этом же поселке, в этом же поселке, где живут его же люди, его же избиратели. Извините за выражение, насрали прямо под окнами. Вот мы видим сейчас тенгизы, покажет нам, что здесь ваш мусор есть, который. Да, да вчера собирали мусор, <coughs> предоставили технику нам. Но мы как бы не в силах понять, куда его везли, каким образом, сказали городская свалка. Но уже вечером под комментариями нашего поста увидели ну, сообщение, что привезли в Большую долину. Там, где мы убирали, сюда же и привезли. По Только с другой шоку. стороны поселка. Да. Ну а смысл тогда, что мы убирали? Если бы мы знали, мы бы не грузили этот КАМАЗ. Люди пишут, что мы там пиаримся. Мы не пиаримся. Мы убирали, даже как бы не было в планах, что его сюда и привезут. Но ну, когда мы это увидели, я сам в шоке. Вот поэтому люди позвонили, жильцы этой улицы. Мы приехали разобраться. Ну, спасибо, конечно, Анчарову за такое. Но если бы я знал, я бы ему лично сказал при встрече, что нам такая помощь не нужна. Ну, что есть, то есть. Теперь люди понимают, что обращаться уже к ним невозможно, потому что эти люди ради своего блага и наживы, вот именно ради своего пиара, сделают все по-своему и сделают, как обычно, неправильно. Большое спасибо вам, Сергей Владимирович Гончаров, за очередную оказанную вами медвежью услугу вашим же избирателям и вашим же жителям, на которых вы вроде как работаете и вроде от которых получаете зарплату на коммунальном предприятии. Роман Варшница, Андрей Хлопчик, Альтернатива Ворх.